Собака кашляет, как будто подавилась. Почему и что делать? Кашель четвероногого любимца всегда вызывает настороженность у внимательного хозяина. Но одно дело, когда он происходит во время приема пищи, совсем другой вопрос, когда собака кашляет, как будто подавилась, на протяжении суток без видимой причины. Данное поведение является серьезным поводом для обращения в ветеринарную клинику. Однако все же следует изучить вопрос симптоматики данного недуга, чтобы знать, какие меры требуется принимать в экстренном случае. Кашель как будто подавилась при проглатывании инородного тела. К сожалению, даже самый ответственный собаковод не в состоянии уследить за питомцем и оградить его от проглатывания посторонних предметов. Особенно такая проблема часто возникает на улице, когда пес гуляет без поводка. В большинстве случаев при проглатывании инородного тела собака сама справляется с возникшей проблемой путем отхаркивания. Собака пытается что-то отхаркнуть, но иногда собачка может съесть кость или предмет, который впоследствии цепляется за слизистую оболочку. Понять это можно по следующим симптомам. Возникновение продолжительного, приступообразного кашля, от которого щенок будто давится. При кашле пес прикладывает усилия, чтобы выплюнуть мешающий объект. Иногда он может сопровождаться кровью и пеной. Хрипота, дыхание становится затрудненным. Питье и пища не вызывают у пса интерес. Так что делать, если собака подавилась и кашляет? Можно попробовать удалить предмет своими силами. Для этого нужно зажать морду пса, открыть пасть руками. Внимательно осмотреть горло. Если инородный предмет расположен неглубоко, то можно попробовать удалить его пинцетом. Если же предмет не заметен в горле, но вся симптоматика говорит о его наличии, и собака продолжает хрипеть и хрюкать, то следует показать ее ветеринару. Если вовремя не обратиться за помощью к специалисту, то возможно развитие осложнений в виде эмфиземы и воспалительных процессов во внутренних органах. Важно! Самостоятельно удалять предмет допустимо только в экстренных случаях, когда отсутствует возможность обратиться к ветеринару. Связано это с риском из-за отсутствия опыта нанести еще больший вред собаке. Осмотр полости рта собаки при кашле. Кашель у пса как будто подавился, вызванный присутствием паразитов. Наличие паразитов в организме домашнего любимца является настоящей проблемой. Речь идет о таких вредителях, как анкилостомы и токсокары. Процесс заражения происходит при проглатывании личинки или паразита. При проглатывании паразит попадает в легкие. Находясь внутри, происходит процесс размножения, из-за него возникает причина развития трахеобронхита и других недугов. Различают следующие симптомы кашля, которые указывают на наличие паразитов. В положении лежа питомец может сильнее подкашливать. Происходит резкая потеря веса, пес быстро устает, а в целом его вид терпит изменения в худшую сторону. Проглатывание воды или пищи дается ему с трудом, или же он вовсе может от них отказываться. Наличие светобоязни или судорог проявляется, если паразит сердечный. Важно самостоятельно лечить постоянный кашель, который вызван присутствием паразитов, настоятельно не рекомендуется. Питомца следует показать ветеринару, который подберет грамотную терапию. Пес на приеме у врача из-за кашля. Что делать, если собака подавилась? Конечно же, ответственного хозяина интересует вопрос: если собака подавилась и не может откашляться, что делать? В большинстве случаев с кашлем собаки справляются сами, но только если приступ не сильный. При длительном кашле животное может начать задыхаться, и тут уже без помощи хозяина никак не обойтись. Избежать удушья можно с помощью следующих действий. При приступе обратного чихания питомцу нужно помочь проглотить скопившиеся слюни и сделать глубокий вдох. С этой целью ему нужно зажать нос и несколько раз провести ладонью по горлу, пока не пройдет слюна. Необходимо помочь занять питомцу правильную позу, а именно перевернуть его так, чтобы голова оказалась ниже туловища и конечностей. После этого его можно несколько раз встряхнуть и слегка постучать по спине. Если пес перестал дышать, то немедленно требуется обеспечить приток кислорода в органы дыхания и выполнить массаж сердца. Важно! После того, как приступ прошел, животное необходимо отвезти ветеринару, чтобы избежать повторного состояния. Первая помощь, если пес подавился костью. Другие разновидности и симптомы кашля у собак. Страдания любимца может выдержать не каждый хозяин. Поэтому требуется тщательно изучить, почему собака может кашлять, как будто подавилась, и какие бывают разновидности недуга. Питомниковый кашель. Покашливать собака может из-за вируса, и чаще всего он присущ питомцам, которые совместно проживают или находятся в постоянном контакте с другими животными. Источником заражения в данном случае выступает больная собака или перенесший недуг.
После излечения такого кашля и по истечении 10 дней инкубационного периода могут возникнуть следующие патологии. Периодический кашель, протекающий приступами, кашель с белой пеной, расширение лимфоузлов, повышение температуры, выделение из ноздрей, слезоточивость. Обратите внимание, Продолжительность недуга составляет 2 недели. Но если собака имеет хороший иммунитет, то сухой кашель она перенесет легче, при этом не потребуется специальная терапия. При тяжелом протекании необходим прием медикаментов, подбор которых осуществит специалист. ангина, танзелит, у собак. Ангиной болеют не только люди, но и их любимцы. Заболевание протекает в форме воспаления глотки, миндалин и сопровождается отечностью слизистой. Симптомами, указывающими на ангину, являются выделение из носа, Кашель, при котором собака что-то пытается отхаркивать, высовывает. язык, отечность слизистой оболочки, налет на языке. Еда вызывает боль, может возникнуть рвотный рефлекс. К сведению, Терапия от ангины заключается в приеме антибиотиков, но перед тем, как начинать принимать лекарственное средство, собаку следует оставить в покое на 12-18 часов. Вероятно, болезнь пройдет сама. Определение типа кашля у собаки. Коллапс трахеи. Коллапс трахеи имеет хронический характер и может быть врожденным. Долгое время пес может страдать от недуга без выраженных признаков, но вскоре болезнь даст о себе знать следующими симптомами. При питье или приеме еды собаку начинает рвать, и она пытается отхаркиваться. Потеря аппетита, затрудненное дыхание, харкающий кашель. Лечение заключается в приеме назначенных ветеринаром биодобавок. Если же болезнь запущена, то единственным выходом станет операция. Проблемы с сердцем. При сердечных заболеваниях у питомцев может развиться характерный кашель. Сопровождается он выделением мокроты, которая имеет желтый или розовый цвет. Кроме того, добавляются следующие симптомы. При физической нагрузке кашель усиливается и возникает позыв рыгать. Пес чувствует слабость и затрудненность дыхания. Обратите внимание, сердечный кашель имеет крайне плохой прогноз. После его развития питомец может прожить 2-4 года. Конечно, можно провести оперативное вмешательство, но стоимость операции высока, поэтому в большинстве случаев ее не проводят. Первая медицинская помощь при кашле ветеринаром. Пароксизмальное дыхание. Пароксизмальное дыхание в переводе на народный язык звучит, как обратное дыхание. Протекает оно в виде судорожных вздохов, которые сопровождаются вскрикиваниями. Начало приступа предугадать сложно, ведь собака до его появления выглядит как обычно, чувствует себя хорошо и не испытывает проблем с дыханием. Сам процесс продолжается от пары секунд и до нескольких минут. Хозяин может помочь своему любимцу перенести приступ. Для этого потребуется осторожно под нижней челюстью и по горлу погладить пса. Это поможет ему сглотнуть и таким образом расслабить мышцы. Зафиксировать голову собаки и закрыть пальцами обе ноздри. Это заставит животное открыть рот, глубоко вздохнуть и быстро избавиться от кашля. Аллергическая реакция. Нередко четвероногие любимцы страдают из-за аллергии. Кашель может сопровождаться Обильными выделениями из носа и глаз, отеками слизистой, покраснением глаз, чиханием собака начинает кхыкать, высыпаниями на коже и зудом. Чтобы избежать ее проявления, владельцу рекомендуется понаблюдать за поведением собаки. Вероятно, аллергия спровоцирована приемом пищи. Также она может проявляться после прогулки, особенно весной, когда происходит обильное цветение растений. Бронхиальная астма. Болезнь развивается из-за длительного контакта с аллергеном. При бронхиальной астме собака кашляет так, как будто бы подавилась. Признаки болезни следующие. Во время физической активности проявляется приступ, который стихает по мере снижения активности. Из бронхов происходит выделение густой, прозрачной слизи. Слизистая имеет синеватый оттенок. Во время приступа может возникнуть удушье, и пес начинает кряхтеть, его может рвать, чихание, краснота глаз. Инфаркт легкого. У питомцев, попадающих в группу риска из-за патологии сердечно-сосудистого характера, может развиться инфаркт легкого. Определить заболевание можно по поведению собаки. Так, при инфаркте легкого пса пронзает резкая боль, от которой он подскакивает и издает громкие звуки. Спутником заболевания являются одышка и частый кашель со слизью с кровью, которую пес может пытаться срыгнуть. Животное теряет силы, слизистые становятся бледными, ухудшается сердечный ритм, падает давление и увеличивается температура. Важно! При обнаружении данных симптомов главной задачей владельца является незамедлительное доставление животного в больницу.
Врожденные пороки дыхательной системы. Врожденным порокам дыхательной системы чаще всего подвержены маленькие породы, такие как Йорк, Мопс, Шпиц, Чихуахуа, Терьер и другие. Развивается недуг из-за деградации колец трахеи. Помочь в данном случае может медикаментозное лечение, но если оно остается без эффекта, то единственным вариантом станет лишь операция. При оперативном вмешательстве деформированные кольца заменяют искусственными. Аденовироз. Болезнь имеет вирусный характер. Поражает слизистую оболочку верхних дыхательных путей горла. Симптомы у недуга следующие. Боль в горле. Под челюстью увеличиваются лимфоузлы. Продуктивный кашель, который зачастую протекает с выделениями. Слезоточивость. Выделение из ноздрей. Отказ от еды или же после нее пес пытается ее отрыгнуть. Расстройство кишечника. Выступает дополнительным симптомом. Пес мучается от приступа кашля. Левожелудочковая недостаточность. Данная патология появляется с возрастом. В группе риска находятся питомцы, достигшие возраста 6 лет, когда пес уже считается старым. Симптомы у недуга следующие. Пес быстро утомляется, не может отдышаться после физической нагрузки и начинает захлебываться. Одышка. Постоянная жажда. Потеря сознания. Важно. Помочь собаке при такой болезни может только врач, который назначит курс лечения. Онкология. В некоторых случаях тяжелый кашель может развиваться из-за наличия онкологии у домашнего любимца. Проблема проявляется в пожилом возрасте. Опухоли бывают нескольких типов, для каждого из которых существует своя схема лечения. Так, при первичной или вторичной опухоли животному может стать легче, если дать ему стероиды. Но любой препарат должен даваться только по назначению врача. Что делать, если появилась пена? Появление пены при кашле является симптомом питомникового кашля. Приступ сопровождает позыв удушья, зачастую возникает рвота. При этом в конце собака начинает отрыгивать белую пену. Дополнительными симптомами выступают повышение температуры тела, апатия, отказ от еды, опухоль миндалин и выделение из носа. К такому недугу более расположены особи возрастом до 2 лет. Болезнь передается воздушно-капельным путем, кроме того, очаг заболевания можно принести домой на подошве обуви. Болезнь также может возникнуть и без инфекции, а именно при попадании в орган дыхания постороннего предмета. Так, собака будет пытаться прокашляться тем, что она вдохнула. Но если предмет застрял глубоко, то откашливаться будет только пена, причем с примесью крови. Обратите внимание, по окончанию приступа собаке рекомендуется дать попить. Что делать, если пес не может откашляться? Если пес не может откашляться, то лучшим выходом станет обращение к ветеринару. Но зачастую хозяин не может в считанные минуты доставить питомца в клинику. Тогда следует принять следующие меры. Необходимо попробовать удалить предмет или заставить четвероногого друга срыгнуть. Для этого требуется осмотреть пасть животного и, если предмет застрял недалеко, постараться рукой его вынуть. Если же застряла тонкая косточка, то, удаляя ее рукой, можно нанести питомцу еще больший вред, поэтому вытаскивать ее рекомендуется пинцетом. Если пес не так велик, то можно попробовать нащупать предмет рукой в гортани и подтолкнуть его вверх в глотку. Если это удастся сделать, то животное само сможет его выплюнуть. Облегчить приступ может простое потряхивание пса, которое спровоцирует срыгивание. Крупное животное для этого потребуется поднять на задние лапы и немного постучать ему по груди, чтобы возникло рвотное желание. Облегчить состояние может простое похлопывание по спине животного. Вода также может помочь ему избавиться от кашля. Собака может в домашних условиях проходить терапию. Профилактика кашля у собак. Профилактические меры, направленные на пресечение развития кашля у собак, помогут в будущем облегчить жизнь четвероногому другу. Так, хозяину необходимо раз в полгода посещать ветеринара для осмотра питомца. В соответствии с графиком прививок проводить в ветеринарной клинике вакцинацию, предоставлять питомцу витамины и вовремя осуществлять профилактику от паразитов. Подбирать псу качественный рацион питания и обеспечивать хорошими условиями содержания. При изменении поведения животного в худшую сторону своевременно показывать его ветеринару. К сведению, лучшим профилактическим методом от питомникового кашля является вакцинация. Кашель практически всегда свидетельствует о наличии заболевания. Поэтому при его проявлении необходимо показывать любимца ветеринару, ведь промедление может порой стоить ему жизни.